братья, во славу великой свободы, брат, идем увольняться с работы на дядю, брат, прикинь. Идем, братец, увольняться, потому что нахуй оно, а ну, вот это вот все гниль человеческая, вот эти вот все скуфы, понял, что вот там вот на работе, блядь, понял, бля, вот это вот вся вот шушера, понял, я вот так себе вот сел, подумал, а куда же иду, брат? Ну работа, да. Ну никуда вот, знаешь, никуда невозможно рипнуться дальше, брат. А нужно ж меняться, нужно ж идти куда-то в жизни, понял. К чему-то стремиться великому. Потому что работать на, на дядю всю жизнь, понял, отдавать самого себя вот за гроши. Но это, это максимально бессмыслица, понимаешь, братка. И я очень вот доволен сегодня. Сегодня вот день просто супер начинается, знаешь, просто вот с утра иду, брат, топлю во славу великой свободы, братан, меня не остановить, понял, ничем, ничем, эти работы, вот это все, брат, оно все временно, и я иду, брат, увольняться с работы, мой дорогой братец, потому что я вот вижу, знаешь, Э, ну, что в этом мире просто лисий человек работает просто, работает, да, никуда не стремится и все. Ну, то есть это бессмысленно. Я вот увидел, ну, ну брат, бессмысленно, пойми, вот работать просто, просто работать, вот, <coughs> отдавать самого себя дяде, никуда в жизни не идти, ни к чему в жизни не стремиться, понимаешь? Да зачем оно мне? Зачем? Вот, бля, убивать самого себя вот за гроши, за копейки. Да, да ну, брат, вот, ладно, чтобы там что-то было, да? Через, я вот отработал три года, да, я стал свободен там. Что-то вот делал, к чему-то бы стремился. Как-то бы развивался, брат. А там нету ничего на дядю, работать на дядю. Там нету ничего хорошего, брат. И не будет никогда. И что, и что вот мне вот этот дядя даст? Ничего, брат. И я иду вот увольняться, братан. И, ну, я, я просто вот, знаешь, при, ну, презираю вот этих вот скуфов, вот это вот всю. вот, там, там, там нету, вот пойми, там нету развития. На работе не было, братан. Я месяц вот Отдал, пойми, э, с, ну, время свое, свои мысли, свое все. Просто месяц отдал, просто, вот знаешь, чтобы получить пару копеек каких-то. Просто пару копеек, все. Ты никуда, ты на работе только зарабатываешь зарплату и работаешь, блядь, трудным трудом. Голова не работает, ничего не работает у тебя. И все, брат, кому. Понимаешь, как оно вот работает? То есть, ну, брат, я вот сколько видео снял, брат, про работы, про вот эту вот всю хрень, которая, знаешь, в жизни вот забирает у человека все. Я считаю, что, знаешь, вот я заслуживаю свободы. А знаешь, почему я заслуживаю свободы? Потому что я к ней иду. Я иду к всему великому и самому лучшему, брат. Понимаешь? Я стремлюсь что-то создавать, что-то творить. Я заслуживаю свободу. Вот мне вот сама Вселенная дает. Я вот встал с утра, знаешь, я вот не шел, я, я не пошел вот на работу, там. я еще. Я просто встал с утра, понял, все. И просто вот именно свою, свою душу, именно вот, что она хочет. Я у нее вот спросил, и, она, и она, она сказала, иди увольняйся. И тебя ждет хорошая, качественная жизнь, братка мой, я иду увольняюсь. Я своей души. Я ни у кого, ни у кого, ни человека, ни начальника. Ни... Я ничего не боюсь в этом мире. Не все равно. Что будет? Я свое заберу. Я своего вот добьюсь своего. И все. А вот эти вот, знаешь, э, какие-то вот героиды, которые думаешь, что на работе что-то вот возможно заработать, брат, только, знаешь, скажу, я не хочу никого обидеть, но кто вот работал долгосрок и никуда не стремится, брат, ой, только хлеб будешь зарабатывать, понял, только хлеб на хлеб будешь себе вот, знаешь, как-то только хлеб будешь хавать, все не свобода, это ж не свобода, это ж голова, брат, я за этот месяц, братишка, сколько вот мыслей потерял, вот знаешь, таких именно драгоценных для меня, вот, я месяц, месяц работал на дядю, брат, месяц я отдал самого себя, сдавал в аренду, блядь, надевал рабскую цепь, не был свободен, за что, брат, за, за эти копейки, за эти копейки, которые система предоставляет человеку. Человек не топит никуда. Человек не свободен. Человек вообще никак вот в жизни не двигается, особенно когда вот он не думает. Вот я, например, брат, я залетаю, вот, знаешь, залетел вот в жизни, понял, вот на работу, да, вот эту гойскую, вот на месяц, да. Брат, я залетел в жизни, я с целью залетаю, понимаешь. Вот на работе я, у меня вот каждая вот работа, брат, новая, гойская, скотская, это цель, понял? Цель, то есть моя, не, не, другого дядю, я не думаю я вообще, я летаю в, в облаках на работе, пойми, я не могу быть на работе, я не могу, я не могу, потому что мне вот тестостерон не позволяет, мне все не позволяет вот там работать. Я высокоранговый мужчина, я не могу работать, блядь. На этих скотских работах, бля. Которые приносят копейки мне. Которые ведут меня в ад, бля. Если я, вот знаешь, не буду вот России процветать. Понимаешь? Я не могу, я... я это, бля, вот эти скуфы, я вот вижу, когда вот у человека ничего не меняется, когда вот человек 15 лет вот работает на одной работе, я вот вижу вот эту дичь, как он плачет, я вот 15 лет отработал, понимаешь, как, как вот мне вариться, я вот не могу, понимаешь, брат, я не могу, я не выдерживаю, у меня тестостерон, бывает так хуячит, брат, понял, что я, мне хочется вот залететь с двух ног туда, понял, и разнести полностью вот эти шайку с куфов, блядь, полностью, всех нахуй, поголовно, понимаешь, я не могу, я не могу, блядь, вот эту вот судить, пойми, вы, выгрызать, вот это вот работать как робот, понял, блядь, ни, ничего не думать, ни к чему в жизни вот не идти, полностью отдавать св свою жизнь никуда, понимаешь, я и съеду, брат, я, ну, это мужчина, я же говорил, братан, в своих видео, братан, очень много выпустил видео про работы, про все. Э, мужчина, брат, должен зарабатывать бабки головой. Не, работа, не работает голова у мужчины. Все, мужчина страдает автоматически. У него автоматически страдания, понимаешь, брат? И все, и человек вот никуда вот не хочет идти ни к чему не хочет стремиться, братишка, и все. Понимаешь, как оно вот работает? То есть работа максимально забирает концентрацию, пойми. Особенно, когда ты вот без цели человек, да? Когда вот человек полностью вот никуда не идет, не осознает вот эту тему, понял? Что вот нужно, именно пойми, нужно работать над собой, пойми, а не на других. Чем больше ты вот поймешь вот эту тему, тем больше у тебя в жизни будет чего-то, и ты вот подними себя духовно, брат. Подними себя духовно. Тебе не нужно очень много денег, блядь. Там еще. Не слушайся, не слушайся, не гонись ни зачем, братишка. Тебе не нужно гнаться. Пойми. Все очень просто, все очень легко. зачем, пойми, зачем вот мужчине, да, вот эти работы, мужчина должен заниматься своими делами, что-то делать, чему-то идти, понимает жизнь. Включать голову, братан, пойми. Если, если ты, вот пойми, не будешь вот включать голову, за тебя ее никто не включит, понял? Вообще вообще никто не включит и ты вот максимально вот будешь понял таким вот деградационным понял и который в жизни вот ничего вот не хочет и ни к чему вот не идет понял полностью вот отдает свою жизнь в никуда брат кому я не знаю, блядь, вот эти вот работы, братец, я сейчас вот, знаешь, уволюсь и топлю на себя. Буду работать над собой. Развиваться, процветать. Прикинь. Но вот вот, вот суть человеческая, блядь, не работать-то. А. Еще там что-то какую-то, вот дрянь себя пхать. Понимаю, в жизни, блядь. И в жизни вот никуда вот не идти, и ничего вот не стремиться никуда. Зачем оно мне? Зачем, брат? Да, прикинь, я вот месяц голодал, брат. Именно, прикинь, по два, по три дня я не хавал, братан, понял? Вообще. То есть э, очень много вот мне людей отказало, понял? Очень много всего. Я, ну, просто, знаешь, блядь, я мог бы умереть просто. бля, запросто. Мог бы умереть. Это так не с понял? Но это, брат. И э, мог бы умереть, мог бы там, знаешь, с собой не то, что вот я такой вот, знаешь, именно спокойный человек, я могу вот любой градус вывести в этой жизни, но просто именно жизнь так, именно система его вот делает так, потому что я против нее иду, понял? Я вот освобожда... освобождаюсь от нее, понял? И вот эти вот испытания, понял, в жизни, оно вот, знаешь, никуда вот не ведет человека, понял? Ну как, вот эти вот испытания, если вот человек, да, вот, берет, понял, и в жизни э, как-то его вот, даются ему вот испытания, понял, в жизни. Так он, э, короче, если он их не проходит, понял, брат, я немного буду запинаться там, заикаться, извини, брат, потому что спешу, я уже хочу, блядь, чем побыстрее уволиться с, этих, с этой ебучей хуеты, которая в жизни, она не нужна, как я уже иду, Боже, как я уже хочу вот втопить на себя, братан. Э, и пойми, жизнь, вот испытания у тебя есть, у человека каждого есть испытания, брат. Если ты проходишь, брат, ты кричаешь, то есть, брат, я вот такую тему прошел, братан, в жизни я не знаю, ну, наверное, вот человек вот знаешь только стальной именно вот именно железо сделаны понял именно железный человек его делал брат э, брат такую тему которую я прошел я думаю что ну в, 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 о, единицы ее проходят понял я ее прошел я ничего сейчас не боюсь понял никого ничего я сейчас не боюсь не поебать на все на все на социумы на работы там но еще, брат. Я в жизни вот такую тему вырез, блядь, что, ну, это просто история такая сумасшедшая, что, братанчик мой, пойми, я просто сейчас смеюсь. Я просто сейчас смеюсь и наслаждаюсь, что, знаешь, я не сдался, и я прошел этот путь, понял? Я прошел этот путь, железного человека, и сейчас прохожу, то есть, трудности временные никто не отменял, сегодня так, завтра так, братан, завтра вообще другая жизнь будет, пойми, и нужно вот идти к ней, понимаешь, а не просто вот, знаешь, двигаться вот серой жизнью, нужно менять жизнь кардинально, и все в жизни будет ровно, братишка мой, только так в этом мире вот возможно что-то и к чему-то вот идти, мой дорогой дружок. Ох, я ебать втоплю сегодня, вот базы, брат. Давай, братка, во славу великой свободы, мы сильные, и мы сможем очень многое. Работаем дальше, брат. Нас не сломать, мой дорогой братец.